Здравствуйте, меня зовут Бахт, мне 57 лет. Я вот по интернету нашла вот этот продукт витамины L8, прочитала, просмотрела все презентации, долго искала, кто у нас в составе. И наконец нашла нашу Айгуль Газизовну. И я очень благодарна, что я нашла, и что все они рядом. Очень дружная команда, помогают мне во всем. И вот мои результаты вообще обалденные. Когда первый день я пришла, Айгуль говорит, у вас телефон там включенный, кто-то разговаривает. А это были мои хрипы. Я сама астматик, холод у меня. И потом я говорю, нет, телефон не работает, это у меня тут хрипит. И вот приняла 10 таблеток в начале. После 10 таблеток у меня хрипы исчезли. Исчезли хрипы, и стала так легкая. На килограмм я постройнела, можно сказать, не похудела, постройнела. И сейчас я уже получила уже свою новую посылочку и даю дочери. Мы с дочкой пьем, у нее псориаз. Уже есть результат. У меня уже, я сняла, сфотографировали. И скоро я вот закину ее тоже, посмотрим. Ну, уменьшается, да? Уменьшается, вообще прелесть. Зуб перестал, вообще зуда нету. Кожа уже стала чище, только остались темные пятна на коже. Вот. Супер. Да. Потом у вас еще результат, вот вы говорите, сестре дали. Да, сестре дала попробовать. Она вообще, первый день она вот выпила капсулу и не заметила, как она целый день проработала на огороде у себя. То она, как я, полная, вот так тоже так же еле вставала, как и я. Тоже такая же она стройная, как я. И вот целый день, сегодня она уже обратилась, и она захотела заказать мне тоже эти витамины. Никто не верил. Я тоже вначале не верила, но почему-то мне прямо аж захотелось. И я вот нашла Айгуль и употребляю эти витамины. Я, в общем, вообще в шоке. И сейчас у меня новый партнер. Она с России. Ее зовут Евгения, я ее еще не видела. Может, она меня сейчас увидит тоже на сайте, в Одноклассниках, мое видео. Я ее поздравляю. Это мой первый партнер с СНГ, не с Казахстана, с СНГ. Я ей желаю удачи в бизнесе, успехов. И будем сотрудничать. Вот. Всех приглашаем, да? Да, я вообще всех приглашаю. Очень хороший доход. Я уже получила $75 за 2 человека. Вот. Супер, супер. Да. И еще, в общем, присоединяйтесь. Пишите мне в личку.